Всем привет! С вами Кирилл Севастьян, и сегодня у меня будет новый набор. В конце видео я покажу коробку, а сейчас мы будем его строить. Ну, не будем отвлекаться, поехали. Ой. На секунду вас оставлю. Так, ладно, я вернулся. Кстати, я в вертолет одну детальку не ставлю, вы должны понять, какую. И напишите в комментах, какую я детальку не вставил.
Все, сейчас будет. Были технические неполадки. Кстати, некоторых хочу тот, кто подписался на наш канал, вернее, на мой канал, хочу отблагодарить. Так, продолжаем. Ракета. Вот такой вот вертолет у нас получился. И теперь я буду собирать мотоцикл. Вернее, не мотоцикл, а коляску. Потому что мотоцикл, я думаю, все знают, как его собрать. Погнали.
Ну что ж, вот такой вот у нас мотоцикл получился и вертолет. Рассчитывал я видео, конечно, на меньше минут, поэтому коробку я покажу в следующем видео. Ну все, всем пока.